Так, что у меня очередной день. Сегодня решил сделать, в общем, подсветку. Вот здесь вот где-то не горит, то есть вот здесь разберу. Вот лампочки купил диодные, ну обычные. И вот здесь у меня тоже часть не горит, то есть вот эта часть не горит здесь. То есть вот это не горит часть, то есть вот это все разберем, приборку достану и сделаю потом. Вот дверь открывания, фиксатор он разбит. Его тоже буду либо менять, либо что-то с ним придумывать. Так, что у меня еще по плану? Масло поменяю. Машина уже проехала. Машина, получается, проехала сколько? Ну, около 5000. Сейчас масло солью. И гидрики вот поменяли, так как сейчас, ну, тоже желательно масло, наверное, поменять. То есть новые гидрики, чтобы все хорошо работало. Так что сейчас заезжаю на яму, сливаю масло, пока оно стекает, съезжу, куплю фильтр и буду заливать масло. Ну и будем потом подсветкой заниматься. То есть сейчас поставлю ее, она будет сливаться. Плюс в рейку уже забью. Нормально литого по максимуму уже знаю способ, покажу тоже, как это сделать. Что она все равно побрякивает, то есть там мало, видимо, еще смазки. Так что сейчас заезжаем, печку топим, приступаем. Так, вот, все готово. Сейчас будем сливать масло. Так, вот видно, да? Короче, вот так как-то зацепить. Ничего не видно. Сейчас, в общем, так вот открутим. Масло горячее. Оба. И смотрим. Вот оно, черное. Ну и все, сейчас оставим, стекает, пусть займемся другими делами. Это оставляем. Пробку здесь оставляем. И вылазим. Вот такая смазка. Более густая, в общем, жесткая такая. Вот я набил стаканчик. Стаканчик набил. И там тоже все уже набито. Видно, не видно. Вон, полный он. Сейчас будем одевать стаканчик этот резиновый и продавливать его, буду пробовать, чтобы туда еще обдавить. А так уже плотно забито. Руль повернут до конца вправо, и соответственно рейка вся туда ушла максимум. Сейчас буду пробовать. Все на месте, жимок поставил, рулем покрутил, вроде все нормально, не срывает, масло еще он стекает. Сейчас будем салонный фильтр вытаскивать, получается. Вот здесь вот эти вот надо открутить болты, и вот здесь вот он находится. Сейчас потихоньку начнем это дело разбирать и смотреть. Вот сейчас я звездочки приготовил. Так, нам понадобится, вот, наверное, вот это. Сейчас будем пробовать. Так, вот. Скорее всего, вот это, а может, вот это, наверное, все-таки. Так, проверяем. Чуть не подходит. А еще меньше. Вот это значит. Так вот берем. Угу. Все, она. Вот так вот. Сейчас все будем откручивать. И надо посмотреть фильтр. Чуть-чуть, короче, сейчас разберем. Так, вот эта крышка. Все, я ее вытащил. Вот так она выглядит.
Снял пластмасску тоже. Ну и вот главная красота. Естественно, никто эти фильтры не меняет. Я вообще не понимаю, почему. Неужели так сложно с каждой заменой там, ну через одну замену делать, менять этот фильтр? Вообще никакой проблемы нету. Люди экономят все, что-то непонятно. Вот он. Вот он, красавчик. Вот такой страшило. Еще и ладовский, наверное, оригинал еще стоит. Надо сейчас посмотреть даты. Тут есть какие-то, у него нет. Но это жесть. Это вообще как? По-любому он еще заводской стоит. Машина 11-го года. Сейчас посмотрим маркировочку. Так, маркировочка. Пока я не вижу, где тут даты у них. Но здесь главное не пропускал. Так, здесь пыльненько маленько. Ага. Сейчас тоже все протрем, все почистим. И фильтр привезем масляный, салонный получается вот этот. Так, там все стекло уже. Сейчас в магаз поеду и потом займемся подсветками. Подсветкой салона, может быть, подсветка номера еще посмотрим. Сейчас, кстати, стопарь еще надо разобрать. Лампочка сгорела, какая-то не работает. Тоже ее сразу купим. Так что сейчас будем в магаз собираться за фильтром. Ну и здесь все протрем. Так, сейчас будем дальше еще лампочку менять в заднем стопоре. Вот она, вот эта лампочка. Вот эта, она откручивается. Вот здесь заглушка убирается. И вторая заглушка там вот под обшивкой. Там гайка есть. Гайка должна быть. Так, вон, вот она. Вот эта гайка. Сейчас я их обе откручиваю. И стопарь. И будет доступ, короче, к фонарю. Так, получается, все разобрал. Вот эти две гаечки, точнее. Вот такие гаечки, идут шайбочки. Чтобы вот здесь, которая идет, не потерять, я магнитиком придерживал сразу же и ловил ее. Сейчас вот на скотч поставил. Лампочка вон снята. Здесь тоже подсветка номера разобрали. Все прозвонили. Тут контакт почистили. Питание все приходит. Лампочки не работают. Лампочки я тоже снял. Сейчас получается. Вот лампочки. Получается вот это у нас лампочка стопа. Вот это две. Вот они тоже черные. Это получается лампочки, это подсветка номера. Тоже их диодные куплю. Но стоп обычную, так как с той стороны обычная. Вот, сейчас осталось приборку снять. Там тоже вытащить лампочки. То есть вот сейчас я до приборки доберусь. Здесь откручу, потом вот здесь вот у меня где-то тоже нету освещения. Сейчас, кстати, и посмотрим. Ну там я все равно диодные все буду ставить, можно не включать. Сейчас доберемся до приборки. Ну и приборка, вот здесь вот свой цоколь идет. Я не купил эту лампочку, ее надо будет купить, потому что у разных приборок разные. Сейчас так, в общем вот тут два болта открутил, два саморезика. Скинул панель. Сейчас покажу, посвечу. Лампочки вот уже. Вот 4 лампочки идет, вот такие вот. Это уже диодные.
Это приборка, подсветка. Вот это шкала, где километраж. Она идет с цоколем вместе, ее надо будет отдельно купить. Отдельно купить вот эту. И сейчас покажу. Так, вот свет. Так, вот это я разобрал. У меня защелки почему-то тут не было. Приборка вон там сзади лежит. Вон она. Так, здесь я скинул. Вот эти два самореза, вот эти заглушки снял две. Все, выдернул. Там получается вот такая тема. Вот я две лампочки уже диодные поставил. Со второй стороны такая же. Вот такие защелки идут. Сейчас покажу, как вот эта вот часть светится. Здесь мы еще лампочку надо купить. Так, сейчас я включу. Включим массу. Посмотрим. Так. Масса включена. Так, сейчас светится. Вот это диодные сейчас лампочки стоят. Вот. Значит, сейчас здесь доделаем. Ну, поеду сейчас в магазин, все эти лампочки, всю эту тему купим. И все. Будем обратно собирать. У меня утро следующего дня, в общем, все, что надо, я купил. Фильтр, ну, то есть, вот, покажу сейчас. Масляный. Какой-то вот такой. Вот, салонник взял. Немецкий. Это сейчас в печку сожгем. Дальше что я купил? Лампочки купил, но не все. Вот на приборку нет лампочки. То есть вот я купил стоп лампочка и подсветка номера. Две лампочки. Вот они тут, короче, обычные купил. Вот обычные. И подсветка номера. Сейчас это все собирать начнем. Старые лампочки тоже. Вот они старые. Выкинем их сейчас. Дальше фильтр закрутим, масло зальем. Тут салонник поставим. Там по салону сейчас начну собирать. По салону. Вот это все на место поставлю. Консоль эту. А здесь, получается, его приборку накину. Посмотрю, все работает, не работает. Если не работает, сделаю. И получается, вот эту крышку не буду ставить. Просто приборку засуну, прикручу ее, потом лампочку найду и уже тогда все соберу. Так что сейчас приступаем к работе. В первую очередь надо затопить печку, хоть на улице и не холодно. В гараже где-то вот столько, там сколько показывает, ну 0 практически, может небольшой плюс. Так что сейчас приступаем к работе. Ну, говорю, надо сначала печку затопить, а то прохладно в гараже. Готова к запуску. Фильтр уже в печке. Сейчас разгорится. Можно выключать. Оба. Газ уже заканчивается. Так. Все. Фильтр работает. Оба. Оба. Так оставляем. Сейчас она будет разгораться, а я потихоньку пойду собирать. Стопарь еще задний стоп-сигнал надо поставить будет на место.
Стоп-сигнал у нас получается. Вот он. Тут все разобрано, подсветку номера собрать. Сейчас проверим, лампочки поставим, тоже все проверить надо будет. Все на место прикрутить. Так, в общем, момент X настал. Включаем массу. И будем сейчас смотреть, что покажет. Так, включаем подсветку. Так, тут все горит. Тут все нормально. Здесь горит только одна шкала. Здесь ничего не работает. Сейчас будем разбираться. То есть менять полярность, скорее всего. Так что сейчас опять снимаем и смотрим. Можно так. Это еще. Ага, аварийка моргает. Аварийка моргает. Это. Ага. Что за херня? Это не работает. Ага, это работает. Это работает. Все работает. Выключаем. Все, сейчас будем смотреть, как получилось, чтобы было лучше видно. В общем, сейчас свет выключу. Сейчас включу подсветку. Так, садимся. Так, подсветочка. Оба. Здесь вот так вот сейчас светится. Здесь вот так вот. В общем, вот такой результат. Еще осталось, чтобы цифры спидометра. Я лампочку найду и сделаю. А так вот. Такая вот получилась подсветочка. Дальше так, сейчас займемся. Стоп, я все прикрутил, заглушку там все на место поставил. Подсветку номера тоже подсоединил. Сейчас будем все проверять. Стоп я уже проверил. Он горел. Сейчас будем смотреть подсветка номера, чтобы заработало. Так. Включаем габариты. Идем смотреть. Все, подсветочка. В общем, горит, камера отлично. Отрубилась. Снимаю с телефона. Вот я на зарядку поставил. Так, получается салонный фильтр, все на месте, все поставил, все собрал. Принес вот масло. Это то же самое масло. Вот такое. То, что было. Сейчас его буду заливать. Вот новый фильтр стоит. Сейчас открываем пленочку. Отклеиваем. Так. Так. Пленочку убираем. Вот эту резинку маслом смазываем. Так вот. Маслом сейчас смазываем. Хоба. Так вот. Чтобы она не прикипела. И фильтр будем на место закручивать. Так, все смазали. Все отлично. Угу. Так, тряпочка. Тряпочка на месте. Берем фильтр. Так, фильтр. Так, вон вижу место. Сейчас там еще раз протрем. На всякий случай.
Так, вот оно, наше местечко. О, сейчас будем протирать. Берем тряпочку. Тряпочку взяли. И вот там вот надо все протереть. Протереть. Чтобы ни пыли, ни грязи, ничего не было. Так. Все красиво. Все протерли. Там, по сути, уже чисто было, я уже протирал. Все, берем наш новый фильтр. Вот такая маркировка. Биговский тип. И туда его, в общем, закидываем. Где у него посадочная? Так. Ага. Что-то поймать не могу. О, поймал. Чик-чик-чик-чик. Закручиваем. Так, от руки. Все. Этого достаточно. Фильтр установлен. Пробка на месте там снизу я прикрутил. Так. Вот он. Все стоит как надо. Сейчас будем заливать масло. Масло заливать. У нас есть специальная вороночка для масла. Так, это не она. Вот она. Вот ее будем использовать. Сейчас ее протираем. Стоять. Так. Протираем. Антифриз я и заливал. Там много следы антифриза. Так. Все чистое. Чистая вороночка. Берем ее. Да, все нормально. Вот сюда ставим. Она прям как надо встает. Вот это смело можно выливать. Вот так вот туда. Чик. Оп. Все, масло пошло. На нем я проехал на старом 5. То есть я меняю раз в 5000. Без разницы какое масло. 5000 проезжаю, заливаю свежее. Плюс была промывка перед той заменой. И грязь была, и сейчас грязь была. То есть масло грязное было. Так, это мы вылили. И сейчас буду по щупу доливать. Вот уже из канистры. В общем, сейчас это все сделаю. Масло долью. И включу, посмотрим, что будем дальше делать. Со светом мы все там разобрались. Останется только купить лампочку одну, где это щиток, циферки, в общем, короче,
дисплейчик вот этот маленький подсвечивается. Здесь мы все сделали. Здесь все горит, типа у нас подсветка работает. Это я пока не собираю, потому что надо будет, чтобы нам маляр вот здесь как-то красиво сделал, вот это пятно убрал. Можно закрыть пока. Ага. Так что ладно, сейчас масло залил. Канистры все убрал. Сейчас что хочу делать? Получается, снимать будем обивку двери. Вот этой вот водительской. И здесь вот фиксатор есть идет. Сейчас я свет включу, покажу. В общем, тут фиксатор идет, который не дает двери-то открываться до конца. Он не работает, то есть она болтается прям. Я хочу либо его отремонтирую, либо поменяю его. Сейчас что-то буду думать. В общем, сейчас обивкой займусь. Скидывать буду обивку и скидывать этот фиксатор. Камера пока заряжается. Печка топится. Тут уже тепло, в принципе, у меня. Нормально работать, комфортно. То есть вот температура. Плюс 10 уже, где-то больше даже. Так что сейчас займемся. Вот я обслужил, помыл этот фиксатор. Вот что он из себя представляет. Вот здесь вот развальцовывается. Там две пластиковые, получается. Ну, короче, пластмасски с этими впаянными стержнями, которые вот здесь вот ходят. Я их проточил, чтобы они друг к другу ближе прилегали. Забил там все смазкой. Вот здесь, конечно, болтается. Я здесь ничего не сделаю. Ну, сейчас попробую, поставлю. Посмотрю, что получится. Если ничего, то будем менять ее, да и все. Так что так, вот я в яме поставил защиту на место. Пришлось ехать в магаз вот за такими саморезиками. Зато сейчас все протянуто, все на месте. Вот они повсюду тут идут. Здесь вот такой вот сломан, потому что, короче, защита на месте, не болтается. Все, я вылажу из ямы. Небольшое включение. Сейчас, в общем, подвешивали колесо, подкладывали сюда доску, шатали подвеску, искали, что за люфт, что за стук у меня был. И в итоге оказалось, это петля капота. Вот она уже снята. То есть вот мы ее раскернили немного. То есть вот подтянули. Она уже так не брякает. Пришлось вот ее снять. И получается, вот звук был. Вот так можно взять за кромку капота, было пошатать. И слышно было, как он стучит. И вот этот стук именно у меня в салоне был. И я думал, что это рейка. Рейка, оказывается, не стучит. То есть вот причина была петля. И здесь на колени она легко снимается. Вот 4 болта откручиваем. Все, петля снята. Ничего тут демонтировать больше не надо, как на приорах. Там надо залазить куда-то. И вот берем за уголочек вот так вот. Короче, вот она шаталась. Вот так вот я прям слышал. Поэтому с этой стороны нормально. Стука нету. Сейчас мы всяко машину раскачивали. И никак не могли понять, где стучит. Подвеска, все в порядке. Звук не от рейки шел. И вот здесь даже проверяли, думали, опорный подшипник, это не он. Оказалось, вот петля. Сейчас будем все ставить обратно, собирать. И посмотрим. В общем, я петлю поменял, подтянул. Звук как был, так и остался. Вот его слышно. Вот он. Вот слышно. Будем разбираться дальше, искать причину.